Всем привет! Переделаю я свой станок токарный по дереву. Делаю вот наподобие что-то типа бабки передней. Такой корпус сварил с кусков шин. Тут пока ничего сзади и спереди, но со временем закрою это все. Вот такой корпус будет. Решил все-таки пока поставить вот такое что-то типа бабки передней. Мелкое, но вроде мощное. Станинку, значит, для него высота уже есть. Усиляю немного. Здесь усилю по бокам. Ну и дальше для усиления вот этих уголков снизу приварю по профильной трубке. В общем, какой металл найду, такой и приварю. У меня сейчас просто трубы нет подходящей. Ну и пока все. Задняя папка. Потом доберусь до нее. И уже не с той стороны буду сидеть, а с этой стороны, как полагается, мотор управления кнопки сюда, на эту сторону. Перекину потом. Ну и пока все. Перекинув управление на эту сторону. Тут выставил веревкой, ниткой с грузиком. Уже даже работает. Есть вентилятор маленький такой, металлический. Надо, наверное, сделать обдувчик. Якусь втулочку сюда и бац его туда закинуть, чтобы обдувал. Немного двигатель нагревается. Обороты 3000, 130 Вт от центрофуги стиральной машинки. Короче говоря, тут все. Передняя часть осталась, задняя бабка. И усилить раму. Итак, сегодня сборка задней бабки токарного по дереву. Еще нам надо для бабки. Или просто упор. Два уголка 40-х. 170 длиной. Из них буду делать швеллер. Сварю вот так. Кусок трубы. Внутри 15,8. Снаружи у меня 25. Сотка. Это будет корпус. К этому корпусу шпилька на 12. 19. 190 миллиметров длиной. Ну, я взял на глаз, в общем, вовнутрь сюда будет. И гайки 2 штуки по бокам. С одной стороны и с другой. Третью взяв для усиления наперед, приварю сюда. Этот кусочек такой же трубки. Это будет на эксцентриковый зажим на вот этот палец. И чтобы сделать этот эксцентрик, 2 кусочка вот таких, такого же диаметра. И приварю по обеим сторонам. Упор будет вот такой пластиной. Десяточка и болт на 8. Когда буду заканчивать уже работу, сюда стенки и отверстия. Вместо отверстий, может, сделаю шайбы, приварю.
Собрал я, в общем, почти бабку заднюю или упор. Это будет этот механизм. Это поджимная гайка или контрагайка. А это сам механизм. Зажим эксцентриковый. Он сделан наподобие подручника с этого же станка. Сюда ничего не закреплял, заварил шайбы эти и изнутри, и снаружи. В общем, думаю, будет надежно. Рычаг с той стороны. Чтобы не мешал подручнику. Ну и тут лишнее, скорее всего, обрежу. Вот подручник. Сделал, чтобы упор был немного с выступом сюда, в эту сторону. Вот этот механизм будет немного... Я так думаю, что я с этим не прогадаю. Я пока в размышлениях, не знаю, что тут сделать. Или профтрубу зацепить, или плиту приварить, то есть, или плиту десятку вырезать на вот эту высоту. Еще не знаю высота сколько, но достаточно высоко. Так это будет, в общем, первая часть. Вторая часть выложу, наверное, тогда, когда уже и покрашу станок этот. И заодно протестирую его. В общем, почти готов станочек. Еще остались направляющие сюда, которые, наверное, будут снаружи. Изнутри будет поджим, лапа вот это мешать им. Значит, снаружи я их сюда, чтобы этот не бегал туда-сюда. В общем, в принципе, можно и выставить ровненько и зажать. Никуда он не денется. Ну, чтобы меньше мороки было, я направляющий приварю. Усилие сделал только сзади шинами, с этой и с той стороны. Думаю, тоже достаточно. Механизм крепкий получился. На уголки я говорил, что буду усилять. Пока не буду. Нечем пока усилять. Ну и все, наверное, конец первой части. До встречи. Кстати, обещал я показывать иногда свой магнит. Массу магнитную. Вот такой вид сейчас немного есть. Вот где плохой контакт был. Есть нагар. Это понты. Бутылка, типа моя защита от мусора, не поплавилась ни грамма. Я не давал, в принципе, перегреваться. И сделал колпачок. Вот на время такое переноса, в общем, хранения. Сделал колпачок. Сюда натягивается, оно сильно плотно сделано. Надо немного помучиться, чтобы засунуть его туда. О, все. Такой колпачок. И можно теперь мусор кидать.